Ну что ж, Юля, приступим к нашему экзотическому, освежающему африканскому десерту желе из манго с чаем. Основным, конечно же, продуктом нашего десерта будет манго. Вторым продуктом у нас будет элементарный э, чай. Э, на самом деле мы для простоты взяли обычный черный чай. Э, его можно брать какой угодно. Можно делать смесь черного с зеленым. Также у нас будет использоваться сок манго, mm -hmm. э, сок лимона, цедра лимона, немного совершенно чуть-чуть рома, немного сахара, э, сливки и желатин. А еще мы возьмем одно яйцо. Африка клыча, и мы приступаем. Так, мы возьмем для начала сотейник. Как значите, манго брать в магазине? Во-первых, то, что манго э, на ощупь должен быть слегка мягковатым. Твердинка угу. должна присутствовать, но он не должен быть прям чрезмерно мягким, что говорит о его переспелости. Угу. Э, плюс его аромат тоже должен быть умеренным. Но он обязательно должен присутствовать. Если нет запаха, то это говорит о том, что фрукт зеленый. Угу. Плодоножка, то, на чем он крепится на дереве, должна быть слегка подсохшая, но не высохшая на основании. Треба почистить его, или можно резать из а, Определяем середину, угу. делаем надрез. И сначала мы вырезаем просто дольки сразу. Угу. Чтобы эти дольки вот, угу. вот так вот легко у нас отделялись. Класс. Чувствуем, где у нас кость находится, и он у нас значительно легче отделяется. Я же тем временем э, начну подготавливать основу нашего желе. Для этого мы возьмем сок манго. Дим, у меня тут как раз знакомство с кисточкой. Я даже не знаю, как это произошло. И руки не Я тебе с радостью помогу. Угу. А ты мне помоги а пока включить А я включи с удовольствием поспілкуюсь гениальной плитой. Так, вмыкаем Какая температура нас интересует? А, пятерочка. А сколько нам нужно таких долек? Ну, если мы будем делать как раз три формочки, то нам нужно где-то около а, шести долек. Угу. Мы ждем, пока сик нагреется, чтобы занурить в него долечки, да? Да. Угу. У тебя тоже есть ножичек. Давай очистим кожуру. Кожуру. Угу. А, можно делать это с небольшим количеством мякоти, срезая так, как у самой шкурки. Фрукт тоже имеет довольно такой э, выраженно вяжущий вкус, угу. что нам, как жителям умеренных широт, это не очень по вкусу и, скажем так, непривычно, так как еще манго называют елочным э, фруктом. А чему он? А его привкус напоминает как раз-таки еловый. А -а -а. А справись, ты еще одно сказал мне не про ялынку, и мне запахло хвой ее. Видишь, как. Когда вот нечто неопределенное приобретает название, оно сразу становится каким-то знакомым. Мы можем сразу его туда все и макать. Для чего мы это делаем? Для того, чтобы сам манго у нас стал э, мягче угу. и был гармоничным в желе по консистенции. Добавляем такую богатую столовую ложку сахара. И нам совершенно ничего не мешает Одновременно заварить здесь чай Юля, так. твоя любимая процедура О. Я все проверял Лимон, я надеялась, что мангу мне доверишь Вытесну тело ты знаешь, я не стал бы над тобой так издеваться, потому что это практически невозможно. Ну, а когда он очень спелый, да? Это да. Там, и то лучше использовать, опять-таки, нашего старого друга-блендера uh -huh. для того, чтобы сделать сок манго. И, кстати, это несложно сделать. Буквально в двух словах. Мякоть спелого очень манго uh -huh. перебиваете с, в блендере и смешиваете просто с сахарным сиропом. И у вас просто отличный Можу сказати, фреш, манговий. У нас так на кухні зараз екзотично пахне, я просто не можу не нарадітися. Так, треба терміново кликати гостей, щоб да. вони е, плескали в долоні і вигукували. Браво! Хоча, насправді все просто, да? ми ще нічого не робили такого надзвичайного. Єдине, що треба просто відшукати нормальне ману в нормальній кондиції. Все. Да. Ми один натискаємо, так? Да? Да, нам половини достатньо сока половини лимона. З четвертинки лимона ми зрізаємо цедру ага. і міленько-міленько її нарізаємо. Мы добавили сюда цедру лимона, угу. мы добавили сахар, у нас там есть чай и варится манго. Мы можем параллельно замочить сначала наш э, желатин в холодной воде. О, вот Нам всего од одного этого листика вытащить, правильно? Так, с головой, просто напополам его разломать. себе постоять. Да, это у нас займет буквально пару минут, угу. а тем временем... Мы должны приготовить смесь э, яичного желтка э, с сахаром и сливками. Так, на для этого нам треба взять сколько яиц? Одну. Одну. И блендер. Блендер. Но это буду... Скажешь ты, а сделаю я. Не словом, а делом. Точно. О, и у тебя прекрасно есть возможность э, ловко и изящно отделить желток от белка. Надбиваешь яйцо. У -у -у. И подставив. Вторую mm -hmm. пустую часть мы перемещаем желток Спасибо. сюда Мне и все, он никак, у нас да? готов. А еще знаешь, есть такой хитрый маневр для того, чтобы желток э, стоял в скорлупе на столе. Расскажи. Я его покажу. Смотри. Так, о. Ах, Круто. Круто. Ну что ж, теперь вы вот в нашу вот колбочку для взбивания перемещай. Э, засыпаем, ты уже если помнишь пропорцию одну столовую ложку сахара. Сукор. Так. Я пока уже достаю заварившийся чайный пакетик. А я тем часом могу взболтать, э, правильно? Да, нужно, да, забить uh -huh. его до пены. Одну минуту. Ну, если даже вот такое вот происходит, то есть, ну, нужно тогда использовать либо тару, которая, в общем-то, соответствует, либо мы будем немножечко хитрить. Угу. Мы добавим буквально капельку сливок для того, чтобы э, наш желток приобрел текучесть. Ну как? Отлично. Добавим еще немного сливок. Отлично. Так, и мы добавим буквально э, 8-10 граммов крепкого белого рома. Uh -huh. О. Перемешаем. И сюда же добавим наш замоченный желатин. Да, и вот заметь, тут по краям собрался желточек, его uh -huh. тоже нужно начать собрать. Так, а я тем временем достаю э, проваренный... Манго. Почему мы достаем? Потому что мы как основание уложим вот эти вот проваренные дольки манго. Я размешиваю, а ты выливаешь. Уверенно. Желток нам в помощь. Угу. Почему? Потому что в горячей среде он уже начинает сворачиваться угу. и несколько затягивать эту историю. Плюс ко всему, желток имеет такое очень интересное свойство всему придавать определенную такую, как насыщенность. Угу. Так, готово. Uh -huh. Теперь нам понадобятся формы. Так. А мы в этом случае используем силиконовые красивые формочки. Их можно приобрести сейчас практически в любом супермаркете. Любой другой человек, не искушенный в этом деле, стал бы просто наливать и наверняка бы расплескал бы очень Властной, много. Классно, что я испробовала. А я же тебе покажу uh -huh. хитрый способ, с помощью которого ты никогда не разольешь мимо формы то, что ты пытаешься туда залить. Стройкой на ложку, а ложка же уже в свою очередь. оставляя немного места для манго. С помощью ложки же укладываем. Ну, никто нам не помешает э, и, в общем-то, утопить их до конца. Ну, кто как желает. Угу. Мы в этом случае тогда чуть-чуть их подтопим. Так, есть желе, отправляется холодильник. А сколько часов оно мает там перебывать в холодильнику? До застывания полтора-два часа. Ну что ж, отправляем в холодильник это экзотическое чудо. Ну, это желе мы будем использовать для гостей, которые придут к нам через полтора-два часа. А сейчас мы покажем с помощью заготовленного мною ранее, так как у нас нет времени долго ждать и у наших телезрителей тоже, у нас есть уже готовое желе. Ой, слухай, оно просто повитряное. Бачишь, с такими пузыречками? Да. Для красивого десерта понадобится красивая небольшая тарелочка. А у тебя других и нема, так что не кокетуй. Так. так. Мы, значит, сделаем сначала основу угу. из красивых кусочков. Желе, чтобы хорошо вышло, а, нужно формочку макнуть предварительно в горячую воду. Угу. Оно по форме немного подтопится и очень легко будет извлечено из своей формы. Так, ну что ж, вода наша нагрелась. Так. А, теперь будем проделывать вот эту вот хитрую процедуру. Можем даже ее выключить предварительно, так как так. нам совершенно не надо, чтобы она закипала. И просто основанием формочки смело макаем, но ну, только чтобы вода не проникла а, в само желе. Подержали буквально каких-нибудь считанных несколько секунд, и мы видим уже результат. Вот, смотри, как красиво. <связать> ну, мы положим вот так. <связать> и еще положим красивый, интересный кусочек сверху. Можно добавить веточку какой-нибудь красивой зелени. Но я считаю, что в таком простом, незамысловатом виде желе уже выглядит интригующе и интересно. Остается только Юле попробовать. Ой, это я сделаю с удовольствием и просто зараз. Ну что, Юля, Африка зовет? Надо пробовать. Африка не просто клыча, а вабить, испевая, играя на тамтамах. Кота, слухай, дуже добре, що африканський народ такий фантазійний та вигадливий. От уяви собі за абсолютно різні інгредієнти: вершки, жовток, манго, сік, цедра лимону і головне чай. І вони сумістили ці компоненти, щоб зрештою вийшов ось такий кулінарний шедевр. Дякую тобі, Діма. Щоденно невпинно дивуєш мене, радуєш, і всіх глядачів вчиш готувати нестандартно і просто. Пожалуйста, Юлія, я роблю це з радістю. Чайне желе з манго. Наріжте манго. Проваріть скебочки манго у соку. Додайте цукор, чай та цедру лимона. Збийте у піну яєчний жовток, цукор, вершки та рум. Желатин розмотіть у холодній воді і вводіть у суміш. Після приготування соку. Викладіть скебочке манго, а суміш з вершками влийте у сік. Розлийте желе по формам. Додайте проварені скобочки манго і покладіть у холодильник на 4 години. Подавайте желе, прикрасивши манго.